Серйозно. Кадирова накрило і ледь не разбомбило, і він тепер погрожує нашим полоненим. Племінниця Путіна проговорила, скільки трупів приховує Кремль з меняет міняють область Курскую на пропіску русскую. Соловйов на пенсію збирається на танки, а ще у них пенсіонний возраст до 80 літ. повышать збираються. У росіян не ловляться крокодили, а вакрука дні награділи. Кадириониший нагороджують. Гундяєв визнав. Він без українців що пане ніщо. Мене звуть Олена Центила. Погнали. Кадирова накрила ковром. кавром. Є сісто. Меня зовут Рамзан. Фамілій Кадиров, по-моєму, ви мене знаєте. знаєте Кавір був пильний, притрусило. Та якщо серйозно, кавій це план такий спеціальний після того, як спеціальний безпілотник прилетів. Кадиров, у вас пропущений. Причому бабах в казарму полку спецназу. Кого? Його Кадирова. З запухлого Дондона роздондонило аж так, що він показову показуху показати вирішив. Прийшов до українських полонених і почав провокувати пістолети, пропонувати, ну аби наші застрелились. Не хочу. це відповідь нашого, але їм того не зрозуміти. Вони будь-що готові вчудити, аби потрапити у тіктоки. А ще, а ще вони останнім часом маніпулюють і брешуть про наших, яких тримають у полонах і за стінках. Раз по раз виходять із брехливими, Україна не забирає своїх. Та ми пішки. На плечах, на руках готові нести наших своїх звідти додому забирати, видирати з полонів, витягати з підвалів і карцерів, аби тільки всі наші, аби наші вдома. Ні секунди, ні миті і не думайте думати, що полонені і заручники наші для нас неважливі, важливі, суперважливі. Не дозволяйте їм переконати нас у зворотньому. Так, це Росія не віддає, не обмінює, не відпускає, маніпулює, бреше і погрожує. Оленівку пам'ятаєте? Так, от у Кадирова новий приступ він каже: наших полонених на дахах залишить, аби дрони йому там не літали. Ой, а ще там хвальоне ПВО? Чечне не перепала, но и не перепадет. Чечня падет в том виде, в котором существует сейчас. Скоро. Серьезно. Кадыров тоже верит в то, что еще на что-то способен. Например, кадры двигать. Хочет снять, вынуть из кресел главу СК Бастрыкина и главного мента российского Колокольцева. Не там сидят и не туда глядят. Это говорит о том, что те люди, которые сидят наверху, следственно, органы во главе Бастрикиным, Колокольцевым, да, Они сидят на на своих местах, да, Они да, не знают, что творится да у себя в государствах, потому что они не выезжают в регионы, они не, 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 не знают, не общаются с людьми. Те люди, которые беспредельно сидят в креслах там и не, не смотрят, что творится да он за окном, их да он, Всевышний да он, обязательно накажет. Да он. Той момент, коли Дондон передондонив самий себе. Ваш прогноз, панове, чим і як відповідатимуть головному кадирову країни, головний м'ят і головний слідчий тієї самої країни. Ну, коменти для вас відкриті. Медалі для малого. Одразу три. Кадиріони ж давно не отримував медальок, тому його відсипали. Медаль трудовая доблість. 17 лет. Мальок молоток.

Білоусов. начальник їхнього мінутилізації, так і не сказав про досягнення. Досягнення української армії з утилізації російських окупантів. А це от от і 750 тисяч штук російських окупантів. Тютю. -тю. Потерь в вооруженных силах России нет. Ну нет потерь? Ну разве ж эти потеря? От Чечерину потерять, вот это уже твою дивизию. Как же ж себе подносить? Если меня убьют, то мои песни взорвутся ядерной бомбой. Это Голливудцы это тоже понимают. Это же все равно америкосы всех убивают. Это ну, не укропчики. Ну как бы укропчики, но с подачи Голливуда. Это тоже понятно, что они все равно такие маньяки. Голливудцы-то. Так що все в Може может быть да, пофиг вообще. Все понятно. Голлівуд тут чечерину приб'ють. Ну або ні. Бо, судячи з усього, прибивати її свої ж будуть і не тільки за ошеламительний музикально вокальний талант. Ой. У добрих щедрих милосердних підвезли росіян. Тільки невідомо, куди підвезли добрих щедрих і милосердних, бо показують нам лише тих, хто залишився. А я б такими не хвалилась. А вони на показ ва весь екстаз розказують в деталях, кого і як би розстріляли. Я б на місці власті задолбив би. Можна прямо сьогодні. Чого выйти в полдень, сказать, значит так, говны, не дай вам Бог сегодня рыпнуться вечером. Приказ спецназу дан атаковать максимально жестко с применением боевого оружия. Хотите рискнуть? Выходите. Похороны за счет семей. Ніяких компенсацій від государства, все, що треба знати про любов гаспаряна до Грузії, грузинів демократії, спроб виразити своє Ф владі і відстоювати право на право відстоювати. Воно і не дивно в Лаптістані давно ніхто і нічого не відстає. Развішто в теплих пропаганда студіях. От вам сповідь від одного такого стояльця: нож в спіну. Нож в спину Гурулева воткнул неизвестный ноженосец, а предоносец Гурулев отчитался «Будь здоров». Вы являете... Навколо накаляется. Причем так, что в России операция «Эскалация» по ходу намечается. Это эскалация не только на Украине, по всем фронтам. Причем, если кто-то думает, что какие-то там балбесы полезли на Алеппо, просто так, совершенно не, это все не так. Это все звенья одной цепи. И сегодня обострение в Сирийской Арабской Республике. Это очередная попытка воткнуть нам нож в спину. В наших что? Ну, так, не так, что не тылах, а, честно говоря, там в нашей зоне интерес. Я думаю, там все-таки среагируют довольно-таки жестко и нормально по этому вопросу. Но то, что там сегодня то началось, и завтра это точно не прекратится. Надо понимать, что эскалация будет в том числе и в Сирийской Арабской Республике, а вообще на Ближнем Востоке. Хм. А все, а за три дня уже не работают? Кстати, а то, что русские за три дня обещали с танками и болванками взять, повстанцы в Сирии осуществили за три дня и взяли Алеппо. И так, совсем выпадково, совсем выпадково, россиянцы ты флот выводят. И как бы нелепо не звучало, але завтра это точно не прекратится. А раз так, то, может, ниж втыкнули не у спину, ну а трохи понижче. Ужасная правда, к которой не готов никто. А чего же? Мы готовы вас подготовить, товарищи русскопаспортные, к ужасной правде. Готовы подготовиться? Погнали. Крокодил не ловится и кокос не растет. Есть два момента. Либо введение войск НАТО на территорию Украины, либо дать им ядерное оружие. Есть у нас, очевидно, проблемы со связью, если вы обратили внимание. Конечно, обратили, причем давно. Проблемы со связью между мозгом головным и полостью ротовой. Украинскому командованию, украинскому президенту была поставлена задача держаться в Курской области до инаугурации Дональда Трампа. Сразу после, полагает Зеленский, начнутся переговоры, и не, они обвиняют, обменяют нашу Курскую область. Вот на что они обвиняют, обменяют, не сообщается. Военный эксперт Ольга С. На всякий випадок розказала всі слова раптом, що аби не розстріляли, бо у них там тенденція відверта намічається. Пам'ятаєте, раптом що хм, ви в курсі? Вони теж тому знову цього попа витягли головного свого, який от щойно ядерку благословляв. А тепер знову про один народ натягнув собі народ. І от зараз знову сили сіли питаються розірвати єдине тіло Русі, погрузити нас без безпам'ятство, навязать нам некие новые стереотипы мышления, что вы никакой не один народ, вы разные народы. И, пожалуйста, забудьте говорить о том, что вы один народ. Никогда не нужно забывать, что мы единый народ, единый Святой Руси. И покуда будет так, мы будем иметь силу и духовную, и интеллектуальную, и я надеюсь... Стопе! Нареште! Зафіксуємо, вони почали визнавати, що без нас із вами вони ні на що не здатні і ні на що не можуть претендувати. Ні будуть ані без нас іміть сілу духовну, інтелектуальну І далі по списку. Гундяєв без українців, що пане, ніщо. Так і зафіксуємо. Шок-контент пропагандистам дозволили говорити на російському ТВ про російські гроші. Итак, высокая инфляция. Как высокая температура у человека, при ней экономический рост может быть неустойчивым. И этот симптом надо лечить. Сам собой он не рассосется, заявила председатель Центробанка Намиулина. И не исключила новый рост ставки уже в декабре. Новые ставки, новые ставки. Так вот, чеки ставки? Пестков не пробиваем. Доллару хана. Доллар начинает для целого ряда стран... Терять свою привлекательность, как резервная валюта. Это такой процесс эрозии привлекательности доллара. Он действительно идет и набирает сил. Главное, чтобы русскодумающие поверили, что рубль грохнулся, потому что у доллара эрозия. И расчеты в долларах по всему миру тоже потому, что эрозия не у рубля. Ха-ха-ха. Телетели, траливали, вы по рахували, Скільки вам? не не влачить жалкое осталось, а влачить жалкое без своего жилья. Если в рифму то хорошо, вы просто выжить до того времени посчитали москвичи, ну и вот и стало неприлично. Этот день настал, кажется, я решился на покупку квартиры. Вот здесь, вот посмотрите, какой крутой ЖК. Сейчас пойду прицениваться, смотреть, что почем. Да, это все. Какая стоимость? Пол... Полутора миллиарда. Сколько? Полутора миллиардов. От полутора миллиардов? Угу. От полутора миллиардов рублей? Да, рублей, мы же в России живем. Это кто-то покупает? Конечно. Полутора миллиардов рублей? Да. А кто вы, люди эти, которые покупают эту квартиру за полтора миллиарда? Обычные люди. Обычные люди? Угу. Обычные люди. Да. То есть я родился, на следующий день я должен зарабатывать 140 тысяч в день. Ничего не есть, ничего не покупать себе. Что я должен а ну и неудивительно, что в топ запросов в гугле Как отправить мужа на СВО и что могу поиметь я с него С него, как там, хоть шерсти, клок Самое стрёмное, нахуй, слышать от своей родной матери Ну чё там по деньгам, чё там сколько там, а? Сразу ты нужен, нахуй, папам, блять, мамам, блять, бабушкам становишься Жены, нахуй, ждут, блядь, с высунутым языком, блять Сколько ты бабок привезёшь со СВО А так, никому никто не нужен, блять. И ни на, и ни на одну, блять, работу нормальную не возьмут. И чё вообще остается делать этому человеку? Как ему, блять, жить, а? В смысле? А раньше как? Как-то никак? Средневато общевато, жребленный с лопатой вата? Такая змин еще. Нуль змин, товарищ. Нуль змин. Кажете, на нормальну роботу не беруть. Таких не беруть в космінавти. А от всінатори, губернатори, депутати, імітатори прошу дуже і без черги. Оцих окупанських вбивць і мародерів ще й у педагоги беруть. Це найстрашніше серйозно. Челкунчики на мінімалках знову воюють. Очень жалко їм, що орешник не очень крепок, як оказалось. Они у нас считают, як <решники> у нас орешников мало. Орешников у <решники> нас столько. Поэтому, ну, надо, значит, показать. Ну и давай показывать, плащи распахивать. Эксгибиционисты эфирные да показывались до чего. Да, в том то и справа, что ни до чего они так и не допоказывались. А сколько шума-то было? Оно ж как, ни размер, ни умение пользоваться в колонку молодцы, так и не попал. А награды хочется перестаркуватым хлопчиком. А 20 может, тысяч. стеклянные бусы нам предложат? Можно стеклянные бусы, тоже У них, как я понимаю, бусы, такое представление. Тоже так в общем, не... хорошо. Тогда это им хоть трохи на мистын, хай бавляться. В руках радость, во рту гадость, в мечтах старость. То есть Превращу. они планируют для меня веселую старость. У меня сейчас обхохочешься. То есть я и в 66 буду по танкам прыгать, да, то есть, ну хорошо. Нет, вот Ты то, Ты так что? будешь. То что, то, что... И без них. Без них, украинскую звучит, как без них. Цікаво, як Соловйов без них збирається по танках стрибати. Ну, але хай собі хай. До речі, всіх щасливих власників паспорту с куркою-мутантом готовят, що будут стрибати по танках навіть у 65. никакой пенсии, як а На России решено в 60 ти молодежь Главный внештатный гериатор, это врач для пожилых Минздрава и директор профильного центра Ольга Ткачева, значит, она заявила буквально следующее. В 60 лет человек находится на пике своих возможностей. То есть, если вы, дорогие мои зрители и слушатели, достигнете пика своих возможностей только к 60 годам, я бы сказал бы так, а пенсия в 65 лет для вас, по идее, должна звучать, должна звучать оскорбительно. Съели, русские емели, готовьтесь, до 75 никаких пенсий. Пенсионный возраст 75 мне кажется, это будущее, которое не то, что там не за горами, а где-то совсем рядом. А дальше, а дальше, а дальше, возможно, и больше. А дальше, возможно, и 80. Да ну нет, такого быть не может, потому что не может такого быть. Да, звісно ж, не может. Хіба ж таке можливо, чтоб пенсийный вик на не поднимали. Да ніколи, ни в жизнь. Я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Будет ли повышен пенсионный возраст? Считаю, нет необходимости повышения пенсионного возраста в Российской Федерации. Мы не планируем, во всяком случае, в ближайшее обозримое время, поднимать пенсионный возраст. Нам предстоит принять трудное, непростое, но необходимое решение. Прошу вас отнестись к этому. Предусматривается постепенное повышение пенсионного возраста. Не дуже чути з-за поребрика воплі восторжених ура, ура! Шо, не ура? ще які ура, ура-рашечки? Зато наштамповані чебурашечки, чебурашки, раптом виявили, що у них трудоспособне населення і станчається. Ну або як там нравиться, не нравиться населення кончається. М -м, не так швидко, як нам би з вами хотілось. Так такі проблемка отримує всеросійські масштаби. Работати нікому. У кадило в россиянских есть рецепт детей к станку. Серьезно. То есть люди прекращали баловаться лет шести и встраивались в работу. Это то, что нужно как раз нам, который будет, который будет, работать и драться, если нужно будет. Нужно будет будет строить, нужно будет будет красить, нужно будет будет рожать детей. А потом на каком-то этапе как бы вот это сытое развращенное европейское общество родило идею как бы отдельного возраста детства, которое длится непонятно до скольки ей уже давно рожать пора, как бы она все еще мальвина, как бы, да? Не надо девушку воспитывать принцессами, принцессы будут несчастные, потому что принц не приедет, как бы, и придется это сам, принц задержится по дороге, как бы, и придется за кого-то самого. Выходить замуж за кого то шиномонтажника, понимаете? Одна надежда на шестилетних мальцов. Вдруг что, путь не с мастыря, то а то вот на этих вот уже надеяться нечего. И руки не оттуда, и место проклятое. Новое достижение российского автопрома «Патриот». Это ведро, Проїзведенное в Ульяновске, стало гораздо хуже, чем было. Пікап в комплектации, ну я назвал ее так варіор СВО за 1 мільйон 750 тисяч рублей. Настояща катастрофа. Патріот, за який сильно соромно має бути патріотом. І воно є соромно, але не тим, хто мав би соромитись. Кадирову, от не соромно. Він на американському БМП їздить. у нас за рулем. БМП-3. Назар да, Мазин, салам алейкум, добрый вечер. Алейкум, приветствую. Так, мы в прямом А? Мы в прямом эфире, Назар эфир, а, Серьезно? Всем да. салам, Антон. Едем, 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 да. <соценно> на дальнюю Восток. Да. На Российском на дальнюю Восток не получится, не доедем. Нет, нет. Я, нет, я, Мне нравятся российские машины. Я вот сейчас опять поездил на Патриоте. Покатався и доста пересел на нормальное авто. У ведри ездить – дуже не дуже. Что вы знаете о чермете? Он бывает разный. И в среднем цена черного металла в Российской Федерации сейчас ну, плюс-минус с малывозом, как здесь, около 15 тысяч рублей за тонну. Но есть другой вид чермета, который стоит совсем других денег и обходится где-то ну, в 400, наверное, в 450 тысяч рублей за тонну. Не все так зле и не так погано. С-стабильность аналогов нети, что веселит и дает четку надежду, что надежды нет. Все безнадежно. В УАЗе самое главное – это постоянство. То есть, если кузов у вас говно, все кривое, открывая дверь в салон – вы начинаете радоваться постоянству автозавода прямо с места. То есть вот этими вот простыми движениями, трогая обшивку, ну, вы просто убеждаете себя, что ничего хорошего внутри вас не ожидает. И это правильно, потому что это так оно и есть. То есть вы предлагаете вместо наших машин покупать... Ладно, ты сразу вот... Он, конечно, гораздо хуже китайского, зато гораздо дороже. Да, верно. Вы все правильно услышали. Российское хуже и дороже. Э, экономическое чудо а-ля рус. чудо юда. А тогда аналогов нет, в полном развороте. Фас, профиль. Нам чужого не треба, похуже, дороже давай. Соловьев тут претензию выкатав российскому автопрому. Одну. За те яку. У меня только одна просьба. Вот можно не использовать патриот слова Вот можно для торговых марок вот использовать... Но если вы берете такое, вы должны соответствовать. Ну, потому что как-то ну, нехорошо. Вот это вот одно нехорошо, а остальное хорошо. И вони серьезно. Ну, и хай бы такого хорошо стало больше в них еще. Ну, и поскорее бы. А?